Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программы репортеру я ведущий Алексей Коноплев. Сегодня расскажу вам о приключениях англичанина в Самаре. <music> Человек, который предпочитает чай любому кофе, а среди всех цветов выделяет... «Пустынную розу» впервые в истории дал концерт в Самаре. На выступлении «Стинга» собрались несколько тысяч человек, аншлаг во дворце спорта. Весь концерт состоял из двух категорий звуков – джентльменского вокала гостя и громких криков публики, которая кричать стала еще сильнее после концерта, ведь «Стинг» исчез из Самары, как и положено по-английски. Этот концерт собрал полный зал Ледового дворца спорта ЦСКВВС, ВВС, а иначе и быть не могло. Приезд в Самару британца Гордона Мэтью Томаса Самнера, выступающего под псевдонимом «Стинг», что в переводе означает «жало», стал настоящим событием. А цены на билеты действительно больно жалели по кошелькам самарцев. Стоимость входа варьировалась от 3 до 25 тысяч рублей. Но желающих это не отпугнуло. Уже за час до выступления у касс ЦСК ВВС публика выстраивалась в длинные очереди. Фаев всякого входящего встречал грубый ляск Молотка. Пока Стинг чекался на сцене у гардероба чеканщик для всех желающих выделывал уникальные монеты с изображением гитары и надписью Стинг Самара 2013. Но Самар зашли на концерт не за автографами, а за особыми незабываемыми ощущениями. Среди ценителей творчества Стинга репортер заметил немало известных лиц. Ну потому что Стинг это Стинг, с каким настроением? В ожидании, в предвкушении. Сейчас будет жечь. один из тех людей, чья музыка у меня в машине. Стинг ⁇ это одна из самых ярких фигур музыкального, популярного, мира популярной музыки. Антон, Самый, один из самых талантливых. Я специально отменил все дела отменил съемку и специально пришел на концерт, потому что пропустить такое событие у нас, в нашем родном городе, в Самаре, невозможно. У нас целая банда компании. Надеемся получить только самые приятные впечатления от этого вечера. Стинг это радостное событие в нашей жизни, особенно в Самаре, куда не часто заезжают зарубежные гости. Любимая песня «Весело» У Устинга. Бёрбен Стрит, я люблю такие преджазованные, у него был такой альбом целый, такой джазовый. Вот. И концерт оправдал все ожидания, хотя Стинг практически не общался с публикой. По-английски он говорил немного, а по-русски, кажется, выучил и вовсе три слова. Привет, спасибо и до свидания. Но зал завел с полоборота, с полаккорда, с половины такта. Живой и чистый звук, его потрясающий голос приковали многотысячную толпу креслом на полтора часа. Столько длился концерт, и только под конец зрители повскакивали со своих мест, и последние песни слушали уже стоя. Стинг трижды выходил на бис, впрочем, это, конечно, было задумано, но публика и в четвертый раз долго-долго дружно скандировала. Еще. Но Стинг скрылся за занавесом, оставив самарцев без автографов и фото на память. Настраивайтесь на приятную музыку и расслабляйтесь. С вами увидимся уже завтра. Пока.